Сегодня Временной классный час по теме «Мы голосуем за жизнь». И сегодня тема нашего классного часа «Здоровый образ жизни». Сегодня у нас в гостях мама Дениса Самарцева, Ирина Викторовна. По профессии она детский врач. И вот сегодня она вам расскажет о том, насколько это важная и нужная профессия вообще, потому что мы с вами... Без врача сегодня обходиться не может в жизни. Да? Но, естественно, раз мама врач, она сегодня познакомит нас со здоровым образом жизни. Здоровье закладывается в детском возрасте, то есть именно с детства мы можем сохранить, приумножить наше здоровье, помочь ребятам вырасти здоровыми, не болеть. Вообще с детьми работать очень приятно, потому что ну, детки это всегда очень замечательно, здорово. Все они выдают только положительные эмоции. Ну как сказали уже сегодня мы поговорим на нашем классном часе о здоровом образе жизни. Вы задумывались когда-нибудь, что значит слово "здравствуйте"? Кто задумывался? Что это? Желаю вам здоровья. Ну правильно, Каждый абсолютно. человек, когда здоровается, желает другому человеку, чтобы он не болел и не жил здорово. Правильно, правильно, абсолютно правильно. То есть мы очень часто говорим это слово, и ну, не так часто мы думаем о том, что оно значит. Что такое «здравствуй»? Лучшее из слов. Потому что «здравствуй» значит «будь здоров». Природа дала нам этот бесценный дар. Она дает каждому человеку при рождении. Только в наших силах сохранить его. И мы очень редко задумываемся о том, как сохранить здоровье. Мы об этом не думаем. А вот когда мы болеем, начинаем болеть, да, то тогда становится часто очень трудно восстановить его назад, и иногда бывает даже невозможно. Городок говорил, когда нет здоровья, молчит мудрость, не может расцвести искусство. Не играют силы. Бесполезно богатство и бессилен разум. Ребят, кто как понимает эту цитату? Первая старка, когда нет здоровья, молчит мудрость. Потому что когда ты болеешь, ты не очень можешь Мысли всякие выдавать. Ну правильно, помочь. тебе не до этого Там просто, силы. да? Сила бесполезна, богатство и бессильный разум. Бесполезно, богатство, потому что богатство может не от каждой болезни помочь. Правильно. Не все можно за деньги купить. Но купи на здоровье. Да, молодец. Ну, бессильный разум, это у нас Геркель общается. Даша, что еще? Даша? Да. Ничего, а ничего хорошего в жизни. Здоровье это самое главное. Все правильно. То есть когда нет здоровья, да? Давай. Здоровье и хочешь играть, у тебя есть фантазия. А когда его нет, ты думаешь о чем-то грустном и о чем-то плохом. Все правильно, молодец, все правильно, именно так все. Всемирная организация здравоохранения существует, да, такая организация? Рано, ну ладно. Значит, Говорит о том, что здоровье населения зависит от нескольких факторов. Значит, вот смотрите, от образа жизни нашего здоровья наше зависит на 50%. То есть половина нашего здоровья зависит именно от того, как мы живем. От генетических факторов зависит 20%. Что такое генетические факторы? Генетические <как> болезни. <Давай. как> <как> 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 ну правильно, передаются от мамы, от папы, от бабушек, от дедушек. От работы врачей здоровье наше зависит всего на 10%. То есть то, что могут сделать врачи, это не так много, правда же? И от состояния окружающей среды 20%. Что это такое? От от, если, то... Правильно, все правильно. правильно. Еще давай. Еще от состояния окружающей среды в том, в том плане от завода и от выбора за у него вообще не полезно в газе. Да, все правильно, от экологической обстановки да, зависит. То есть люди наверняка намного здоровее где-то в деревне. В полном образе как бы слово, да, здоровый образ жизни – это то, как мы живем, образ наших мыслей, туда включается и так По далее. По современным представлениям, понятия здоровья, образа жизни входят в следующие составляющие. Режим дня, закаливание, физическая активность, национальное питание, личная гигиена, положительные эмоции, отказ а от вредных привычек, курение, употребление алкогольных напитков и наркотиков. Здоровый образ жизни в это понятие включается, это режим дня. То есть вообще режим понятия очень важное и нужное в нашей жизни. Наш организм привыкает к режиму, то есть это очень важно. После любой нагрузки, физической, умственной и даже приема пищи, обязательно должен следовать период отдыха. В распорядке вашего дня обязательно должно найти время для учебы, сна, досуга, занятий своим здоровьем, встреч с друзьями, выполнения своих обязанностей в семье. То есть режим дня, да, вот смотрите, это очень широкое понятие. У каждого из вас в течение дня, да, вы должны найти время для всех всех этих пунктов. То есть не может день состоять только, например, из учебы и игры в компьютер. То есть вы должны и погулять, и с друзьями встретиться, и покушать и вовремя должны, и, не знаю, и на, на секции свои спортивные сходить. И все это вы должны каждый день делать. ...активность, салон здоровья. Ведь не зря говорят, здоровым теле здоровый дух. Узнаете, знаете, да, ребята? Да, Свою это спортивную площадку. Узнаете преподавателя физкультуры Валерия Васильевича, да? Спортивные игры во время, видите, летних у нас э, э, спартакиады и зимние это варианты. Питание, это питание, которое сбалансировано по таким составляющим, как белки, жиры, углеводы. Вы, наверное, слышали, да, все про это? Которое содержит достаточное количество витаминов и минералов. Вообще каждый продукт, он содержит и белки, и жиры, и витамины, и углеводы. Но есть продукты, в которых больше белка, есть продукты, в которых больше углеводов, есть продукты, там, которые содержат больше одного вида витаминов и меньше другого. На слайде представлены продукты, которые содержат белки. Это яйца, мясо, горох, молочные изделия, сыр и рыба. Это не говорит о том, что в других продуктах нет белка. Но именно вот в представленных продуктах да, содержится максимальное количество белка. На слайде изображены продукты, которые содержат углеводы. Это хлебобулочные изделия, сладости, фрукты, мед и макаронные изделия. Сладостями увлекаться тоже не надо. Углеводы это очень калорийный продукт. Это значит, наиболее полезные сладости. Кто знает, что? Нет, сладости, именно сладости. Вот кондитерские изделия. <тудить /шоколад> Давай. Считается, если использовать шоколад, то чисто горький шоколад. Правильно, горький шоколад Б. лучше да. есть. Давай. Зефир полезен, мармелад и пастила. М -м -м -м". Очень полезный. Продукт. Жиры – богатейший источник энергии. Участвуют в процессах роста, развития человека. Жиры содержатся в сметане, желт... желтке яйца, в различных маслах и в рыбе. Вот, а еще тут что у нас? Масло, масло сливочное. сливочное. Масло сливочное. Да. То есть масло сливочное, масло растительное. Наиболее полезно масло оливковое, знаете, наверное, все, да? Витамины необходимы для нормального функционирования организма. Витамин А, витамин роста и хорошего зрения. Он содержится в яйцах, помидорах и морковь. Видите, кто морковку ест хотя бы раз в неделю свежую? Мой кролик Я... Мой кролик каждый день. В яйцах повышается протекаемость организма. Он содержится в лимоне, шиповнике, смородине и яблоке. Витамин Д необходим для прочности костей и зубов. Он содержится в рыбе, икре и Питание должно быть обязательно четырехразовым. Для вас не менее четырехразовым. В Колумбии вместо попкорна в кинотеатре нам предложат пакетик с гигантскими жареными муравьями. Ресторан в Пенсильвании, США предлагает желающим гамбурге весом 4 килограмма. Пока никто еще не съел его целиком. Паночки ваши, да. вот кока-колы или пепси-колы, неважно, содержится и... целых 8 кусочков сахара гигиена. в не будет лечиться, значит здоровый. Гигиена это наука, которая занимается охраной здоровья и предупреждением заболеваний. Девиз гигиены такой. Чистота, залог здоровья. То есть все должно быть чисто. давайте покажем и ваши творческие небольшие работы, которые вы готовили на, на, на рисок. Да? Вы рисовали как раз материалы по делу здоровый образ жизни. Так, замечательно. А Стихи <служдающий> сочинила. Слушаем стихотворение. Чтобы сохранить здоровье, нужно соблюдать режим. Зубы чистить, умываться, кушать, правильно питаться и зарядкой заниматься, чтобы, чтобы здоровье сохранить, чтобы здоровье было много. Замечательно похлопали. А а я Они наносят соль. Они уже масло они же не сражаются, поэтому они наносят весь здоровье. Молодец. Нарисован человек, который днями сидит на диване, смотрит телевизор. Тем самым он ленится и вредит своему зрению. А на второй картинке я изобразила что человек катается, дышит свежим воздухом. И он укрепляется, он здоровье. Отлично, молодец. Это классно. Крепыши. Крепыши все знают братцы, как в ответ слов нам закаляться. Хочешь кашлять и чихать, будут душу принимать. Молодцы! Пойди а три бочонка достаем. Правильно, молодцы. В семье два сына. Один из них умывается каждое утро холодной водой, а другой теплой. То есть их реже болеет простудными заболеваниями. И почему? Будет здоровее, а сын умывается холодной водой, потому что холодная вода не как закаливание организма. А каких людей называют моржами? Отвечаю. А, любят купаться в ледяной воде. Правильно.